подняли нашу ненависть на какой-то запредельный уровень. Вы копнули такие глубины. Разбудили вековые залежи. Разлупили ядро земли, и оттуда хлынула огненная лава. Мы ненавидим вас. Каждого. Кто пришел, кто поддержал и кто промолчал. И посылайте нахер всех, кто пытается втюхать нам сейчас какие-то лучики добра. На данный момент нам доступны только две опции. Страх и ненависть. А нет, страх тоже недоступен. Мы ненавидим вас. Вы пришли подло ночью на мою, на нашу землю. Вы украли у наших родителей старость, а у детей детство. Вы украли у нас весну. Она пришла, а мы ее не заметили. Но у нас еще будет много весен, а вы уже утонули во мраке. Мы постарели на 10 лет, но помудрели на 100 жизней. И все эти 100 жизней мы будем ненавидеть вас. За наших седых отцов, которые должны были бы коротать себе время с удочкой, но идут в тероборону. За детей, которые разливают коктейли Молотова и рождаются под бомбами. За каждого погибшего. За каждый город. За каждое вырванное с корнями дерево. За разрушенный роддом. Но мы все отстроим. Самые верующие из нас забыли о смирении и готовы грызть вам глотки, ломать позвоночники. Наша ежеси на небеси отправить вас туда побольше. Наша аминь, да чтоб вы сдохли. Вы говорили, что мы не нация и что нас нет. Но сейчас каждый украинец в любой точке мира услышал зов крови. Эти неведомые ниточки, сосуды, нейроны, они передали нам тот самый код нации, превратив всех нас в хорошо отлаженный механизм. Муравейник, где каждая мурашка тащит свою маленькую частичку. И из этих малюсеньких частичек мы выложим вам похоронный курган и напишем на нем: «Нехер шастать». А потом наша ненависть мутирует. Она перерастает во что-то мерзко-брезгливое. И мы передадим это чувство миру как эстафету. Вы тоже доброго вечера. Мы из Украины.